Директор коммунального предприятия, который назначается личным приказом мэра города. Коммунальное предприятие, у нас есть отдел у ЖКХ, который руководит коммунальными предприятиями города. Скажите, когда чиновник высокопоставленный говорит о том, что он не имеет влияния на директора коммунального предприятия, он врет? Он врет. Когда он говорит, что он не имеет права? предпринимательской деятельности. Если это касается коммунального предприятия, он врет. он врет. Он врет. Он врет. И поэтому мы долго сомневались, надо ли это делать. А я считаю, надо. Закрышивание аферы с монополизацией рынка похоронных услуг. Зависти на беззаконные действия КП «Ритуал». За злостное и длительное нарушение законов и Конституции Украины, гарантирующих предпринимателям право на занятие предпринимательской деятельностью. В черную книгу позора вносится заместитель мэра города Кривого Рога Вер...